Всем привет, мои милые, дорогие друзья. Раки, для вас ветер перемен, март. Давайте посмотрим, что для вас будет главной энергией месяца. Вот такая карта, волшебная, нетривиальная, замечательная. Карта-звезда. Она очень ответственная, милые раки. Карта-звезда — это ваша значимость. Это оценка вас по достоинству окружающих людей. Впустите в себя эту звездность, пожалуйста. В силу того, что вы очень домашняя, спокойная, благорасположенная. А здесь, а здесь вы станете звездой. И вам дано будет от Вселенной освещать вам путь к вашему успеху. Наполняйте пространство своим присутствием. Это великолепный месяц. В этот месяц будет затмение, и солнышко с вами. Вот представляете, как волшебно выстраивается расклад. Ваши отношения. Выстраиваете гармоничные, крепкие, надежные. Восьмерка пентаклей. Это вот такая гармоничная связь у вас с партнерами. Вы вместе работаете над вашими отношениями. Возможно, вы вместе сотрудничаете. И вот такой очень крепкий коллектив складывается вокруг вас. Если вы еще его не обрели, в течение месяца у вас есть шанс найти такой коллектив, влиться в него и там заявить о себе, что вы очень замечательный сотрудник. У вас очень надежный, классный, суперский талант, которым вы поможете в развитии. Это партнерские отношения с вашими клиентами, если вы работаете сами. Очень гармоничное положение. Работайте в удовольствие. Единственное, не вкладывайте больше энергии, чем это делают ваши партнеры. Потому что вам будет очень гармонично. Вы с удовольствием будете вот в этом партнерском кругу находиться. Но бывает так, что иногда вы энергии отдавать будете больше. Поэтому расправляйте спину. Чуть-чуть забывайте о своих партнерах, друзьях, единомышленниках. И иногда бывайте сами. Давайте себе возможность отдохнуть от всех. Финансы. Восьмерка мечей. Переживаете и волнуетесь. Что-то, может быть, изменится, а может переменится, а может что-то случится. А на самом деле никуда ничего не денется, никуда не случится, никуда не исчезнет. Поверьте мне, страхи ваши необоснованы совершенно. Вообще очень перегружены. Восьмерка пентаклей и девятка мечей — это недосыпы, это волнение, это страхи, это перегруз физический. Вот здесь еще вместе со всем этим. Но поскольку ведь звезда-то у нас, да, мы хотим дальше работать, и вот такой драйв появится. Переживаете о том, что будет ли рост? Будет. Я взяла вторую карту. Будет рост вашей финансовой стабильности. Будет служебный рост, повышение вашей должности, победа, заключение важного договора, реализация ваших планов по вашему бизнесу. То есть приток финансов будет медленный, но стабильный рост, потому что рыцарь пентаклей медленный очень, он никуда не спешит, он не скачет. И рывка какого-то не будет, но вы будете понимать, что вы растете, развиваетесь. И еще, возможно, договора будут связаны с партнерами издалека, потому что перемещения, переезды, поездки, командировки. Пустые надежды. Устроить праздник себе вы захотите, конечно же. Потратить массу денег. Вот получить финансы и потратить. Вот здесь вам карта говорит: сохраните. Правильно вложите эти финансы. Вот порадуйтесь тому, что они есть, они будут. Вышла эта карта. Но у вас есть задача, которую интуитивно вы знаете. У вас есть карта-звезда. А это значит, ваша
развитие, оно постоянное будет. Звезду невозможно взять с неба. То есть вам нужно постоянно работать и расширять, и показывать, постоянно соответствовать вот тому статусу, который вы обретаете в марте. А это значит, что распыляться вам нельзя. Накапливайте, никуда не спешите. У вас все получится. Новая волна. Вот, посмотрите сюда. Вот те финансы, которые у вас есть, если вы их не распылите, вы привлечете к себе новый проект, новое направление, которое обеспечит вам рост. Мощный, надежный, яркий, стабильный. Какое-то новое предложение, новое направление. Возможно, что-то будет очень важное, нужное в той работе, которую вы делаете, новое будет какое-то задание дадут вам ваши руководители. Или вы новый проект откроете. И это потом впоследствии будет очень для вас радостным в плане финансов и укрепления вас как личности. Очень яркий расклад, милые раки. И вообще, как бы очень яркая карта. Одна из самых мощных карт вышла. Две карты. Звезда и туз пентаклей. Романтические отношения. Карта сила. Ой, очень яркие отношения заходят к вам. Вот если вы одолеете какие-то внутренние страхи, сомнения, волнения и перестанете сомневаться в себе, поверьте мне, раскроются невероятные возможности у вас в личных отношениях. Вот одолеете, возможно, какое-то свое эго, которое у вас есть. Посмотрите на партнера как на партнера. Не на как человека, который там ниже вас статусом стоит, а именно на человека, который вам созвучный. Вы едины в своем порыве. Вот вы должны это осознать по этой карте. И к вам заходит такой очень яркий, смелый человек, который преодолел очень многое в жизни. Очень мощные, яркие отношения. Очень мощные. Еще и солнышко над вами. Королевские отношения. Но при этом немножко гасите свое эго. А оно у вас будет. Потому что вы идете по пути развития. Вы идете вверх, ввысь. У вас очень яркие карты успеха. Но в личных отношениях эти короны нужно будет снимать. И вот если вы это преодолеете, у вас будут очень чудесные отношения. Я прямо возьму еще одну карту. Мне интересно, когда вот такая карта мощи выходит в личные отношения, тем более восьмерка, бесконечные возможности в этой паре возникнут. Поверьте мне, вот такие гармоничные отношения будут тогда развиваться. Преодолевайте свои требования, возможно, меньше проявляйте требований к партнеру, а именно наслаждайтесь тем, что рядом с вами сильный, яркий человек, который прошел очень трудные периоды в своей жизни, преодолел многое, и теперь вам стоит себя немножечко вот изменить, достать свою чувственность и понять, что мир прекрасен по вот этой тройке чаш. Окончание. Проект. Получайте в руки возможность, и она для вас будет победная. Давно просили, давно мечтали, и трудно будет не воспользоваться. Вам просто, вернее, глупо будет не воспользоваться вот этой возможностью. Дано будет вам по этому месяцу проявить себя и пойти каким-то важным и нужным очень для вас путем. Это новая возможность в обучении, рост ваш должностной, рост в вашей работе, в вашей профессии, в вашем бизнесе. Новое направление, где вы получите возможность царить, проявить себя и знать, что вас узнали и вы приняты. Ваши предложения приняты. Ваши знания очень нужны в том направлении, куда вы приложите свои энергии.
Если вы захотите обучаться, вы поступите. Радость. Во-первых, вы чувствовать будете себя по-императорски, это раз. Во-вторых, вы получаете важные, нужные возможности в плане партнерства. У вас очень мощный партнер появляется в пространстве. Вы входите в зону какой-то важной и очень обширной, очень значимой фирмы, которая дает вам работу, и вы с удовольствием там работаете. Вы проявляете себя как талантливый человек, и в ваших услугах нуждаются вот такие очень надежные партнеры. И вам предлагают работу. Я думаю, что стоит согласиться. Вы входите в зону воздействия вот таких ярких, мощных личностей. Это и работа, это преподаватели, это учеба, это партнеры по бизнесу, это достижения ваши собственные, и это выстраивает ваш успех. Подарок. Подарок – это ваша карта, это ваша интуиция, это ваше знание того, что никто, кроме вас, не знает, как именно вашей душе угодно. Это знание, которое вы захотите получать, это обучение, это разрешение. Вот высшие силы будут способствовать тому, что двери будут открываться у вас, вот перед вами. Вы будете идти на разговоры, переговоры, на собеседование, будут открываться двери. Вы захотите получить возможность обучиться, вы получите эту возможность. Вы зададите себе внутренний вопрос, вы получите его. Вот этот канал с высшими силами, канал с пространством у вас открыт. И если вы будете слышать себя, каждый ваш шаг будет правильный. Опора месяца. В преодолении ваших страхов, привычек, привязанностей, возможно, вы в чем-то себе очень долгое время отказывали, возможно, вы прорабатывали какие-то ваши вредные привычки. И поверьте мне, для многих будет казаться вот какой-то ваш рост нереальным. Почему так получилось? Получилось просто потому, что вы знаете, как пройти трудности в своей жизни. Вы знаете, от чего отказаться вовремя. Вы знаете, как проработать внутри себя, убрать страхи, убрать сомнения, убрать какую-то свою ленность, где-то не выпить лишний бокал алкоголя, где-то не переесть, где-то войти в аскезу. Но подарок – это дьявольский прорыв, это развитие, это рост, это движение через ограничения когда-то, которые были у вас и которые вы прошли. И вот одоление каких-то ваших эго, это тоже, да, по карте сила в партнерских отношениях. И это принесет вам развитие, это принесет вам успех. Это будет очень ярким показателем для окружающих, что подарки просто так в жизнь не приходят. Они не приходят просто так в жизнь, подарки. Милые раки, итог месяца – это наполненность вашей души. Это любовь, это работа по удовольствию, это отношения в удовольствие, это жизнь в удовольствие ваша. Вы получите возможность порадоваться и жить наполненно. Совет от Вселенной. Отпускайте все ненужное. Старший аркан. Очень много старших арканов. Посмотрите, карта месяца, звезда, сила, император, жрица, дьявол, карта башня. Я возьму еще одну карту, карте башня.
Еще один старший аркан. Вот это ваш внутренний свет. Поверьте мне, вот если вы, а вы так и останетесь, вот как вот этот отшельник, вы поймете, что те люди, которые не ваши, они от вас уйдут. И ситуации, которые не ваши, это не ваши ситуации. Как бы холод ни был вокруг вас, вот какие-то сложности в социуме, какие-то сложности на работе, в семье, в дружбе, вот на этот свет вашей души придут именно те люди, которые истинно ваши. Не ваши люди уйдут, не ваши ситуации. Отпускайте. У вас есть звезда, у вас есть э, путь, который освещает вам высшая сила. Идите в этом направлении. Раскрывайтесь, вы этого достойны. У вас есть возможности финансового роста, обучения, получения чудесного партнера в этом месяце. Все прекрасно. И еще одна карта к дьяволу. Вот та чаша, за которой вы идете, вы знаете, очень многие откажутся от чего-то, от привязанностей материальных. Возможно, вы расстанетесь с каким-то проектом, с какой-то работой, с партнером расстанетесь, который не ваш. Но вы пойдете за вот той 8-й чашей, которой не хватает вот в этой гармонии души, и вы ее обретете. Поэтому удовольствие от работы, удовольствие от отношений. Расставайтесь с теми людьми, которые не ваши, и уходите с неинтересных работ. Уходите из тех университетов, в которых вы не получаете удовольствия. Находите возможности заново выстроить тренировки, построить по-своему рабочий процесс, возможно, поменять бригаду. Ну, любые ваши перемены, они принесут вам только благость, потому что вы ищете то место, где будет наполнена ваша душа. И у вас есть туз пентаклей. Если вы пойдете своим путем, вам обеспечен стабильный рост финансовый. Оберегаю, люблю, рада, что вы со мной. Приходите на телеграм-канал, на дзен-канал, в силу того, что возможны перемены в передаче информации в пространстве. Не хочу теряться, не хочу терять вас. Хочу, чтобы вы были со мной, и хочу быть с вами, чтобы вы находили мои расклады не только на Ютубе, всегда здесь, всегда с вами. Благодарна Ютубу за эту возможность общаться. Но рассматриваю любые вариации, поэтому старайтесь находить множество каналов с любимыми мастерами, с теми, с кем созвучно, и оставаться с нами дольше, ближе к нам быть. Всех люблю, всем пока-пока.